Всем добрый вечер. Я сегодня просто творю и вытворяю. Пошла в магазин, а там нет овощей, которые мне нужны. Не было моркови конкретно. Решила сходить в другой магазин. У меня тут рядом с домом Дикси и Пятерочка. Два магазина сразу. Но Дикси оказалась чудесным образом закрыта на ремонт. А я и не знала. В общем, пришлось вернуться в Пятерочку, взять лечо. И вот мучу-кручу. Обжаривала фарш, лук и добавила банку лечо. Я думаю, сейчас прокипит и должно получиться достаточно вкусно. Возможно, попробую, добавлю чисто для цвета немного томатной пасты. А на гарнир будет гречка. Вот такой сегодня простой, незамысловатый ужин. Всем желаю прекрасного вечера.